Ветер такой сильный, что я даже с горы ехать не могу. Мне сейчас против ветра километров 10 ехать. Нашел труп животного без головы. Вон там. Чё ты вообще велосипед-то перестал ехать? А мне хоть как до дома-то доехать? Чё он не едет-то? Всем привет! Время 8:30 утра. Мы сегодня собираемся проехать до Гаврилов Яма. Общая дистанция должна составить порядка 100 километров. То есть едем до Гаврилов Яма из Ярославля, потом мы разворачиваемся назад. По московской трассе едем назад, а в ту сторону едем по Ивановской трассе. За сколько сегодня проедем, не знаю. Погода сегодня холодная, сейчас на улице +1. И пасмурно, очень облачно. Даже тут дождик был. И ветер. Ну, как всегда, все обещается быть веселым и нелегким. Мой заезд очередной. Сейчас еду к велогруппе. Надо с ними соединиться. Они, наверное, опять наваливать будут сегодня. Опять за ними не угнаться. Ну, я как-то постараюсь приспособиться. В общем, вышла такая ситуация, что поменяли время выезда группы с 9 часов на 10 часов. И поменяли вчера уже вечером поздно, 11:30. А я уже спать ложусь в это время. Ну а с утра я не посмотрел, что там время изменено, и приехал к 9, никого не было. Поэтому сейчас двигаюсь в сторону Гаврилов Яма один. Ну, группа меня догонит, они ребята быстрые. А я не спеша. Тут погуляю, там посижу. Вроде и погода стала разбуливаться. Я когда поехал, вообще снег шел. Ну, прямо снег. Дождь перешел в снег. А сейчас солнышко вышло. Сразу облака такие все фигуристые стали. Они очень темно-синие. И получается очень контраст красивый. Если вы понимаете, о чем я. Вдалеке Ярославль. Сейчас машина остановилась, москвичи. Проехали поворот. Я-то еду по Ивановской дороге, а они останавливаются и говорят: это мы на Кострому едем? Я говорю: нет, в Иваново. Ну, направил их куда надо. Назад, на перекресток и направо. Хорошие затяжные подъемы здесь по Гаврилов-Ямской дороге. Но сама дорога хорошее покрытие. Ну вот ехал в Гаврилов-Ямский район. Группа меня еще не догнала. Я сейчас не знаю, сколько времени сейчас. Вряд ли они меня догонят, даже, наверное, когда если они наваливают. Наверное, сейчас приеду в Гаврилов Ям. Там
пообедаю. По пути вот ем яблоки. Пообедаю и, наверное, поеду в Ярославль. Если группа догонит, то здорово, поеду вместе с группой. Идет снег. Или снег пошел. Я в капюшончике. Кручу и кручу не спеша. Горку. Нашел труп животного без головы. Вон там. Пять километров осталось мне до Гаврилов яма. Группа меня так и не нагнала еще. Хотя я останавливался, там видео снимал, чуть-чуть передышка была, еду особо не быстро. Сдается мне, что они могли вообще не поехать. Хорошо, что я сегодня поехал. Если смотреть на всю эту погоду, на ветер, на температуру, на облака, на дождь, на снег, можно вообще никогда не выехать. А я выехал. И вот уже впереди Гаврилов ям. Вон. Ветер такой сильный, что я даже с горы ехать не могу. Он останавливает. Мне сейчас против ветра километров 10 ехать. Но это после Гаврилов ямы. Там отдохнул, вот обед на берегу. Да. Я почему ору? Потому что ветер, наверное, не слышно. Дорога хорошая, прямо хорошо едется. Вот здесь ветра нет, в низинку спустился и так хорошо прямо едется. Странно, на протяжении всего пути до сюда все в гору было практически. А с горы-то будет? Вопрос такой. А с горы-то я поеду назад, хотелось бы с горы. Летаю в Гаврилов ям. Вот по его дому до вот этого знака 44 километра. А вот от этого места до моего дома назад по другой дороге сейчас я на московскую трассу поеду 49 километров. В итоге дистанция должна быть почти 95.
Еду я на велике, а в душе на гелике. Интересно, я как зачетный пацанчик еду по центральной улице Гаврилов Яма. Куда? Нет, видно, не зачетный пацанчик. Зачетных пацанчиков пропускают. Особенно, когда я по главной еду. Яблоко вкусное. Вот здесь Гаврилов-Ямский автовокзал. Сейчас тут припаркуемся. Он мусорку нашел. На яблоко выкинуть мусорку. Чё ты, собака? У меня яблоко. Чё ты тут такой? Фу, блин. Нет, собака, лучше ешь яблоки. Вон там впереди пруд. Там нормально можно посидеть. Но только когда солнышко. Сейчас холодно. Но все равно посижу чуть-чуть, немножко. Потом надо найти эту пятерочку. Магазин. Говорят, в Гаврилов Яме есть какая-то даже фабрика. Не помню какая. Какой-то завод. То есть тут есть какое-то производство. Я всегда удивляюсь, вот чем вот такие поселочки живут. То есть чтобы тут люди жили, зарабатывали. Я сам-то родом из Углича. Это тоже маленький город. Гаврилов Ям еще меньше. Так там вообще непонятно, где работать. То есть как живут, чем живут. Вот это самый центр. Ну, как всегда, в центре, он вдалеке памятник Ленина. Тут лавочки, можно на лавочках посидеть. А можно вот здесь, на ступеньках. Я на ступеньках посижу, у меня перекус апельсины будут. Я только что яблоко ел, еще хочу есть апельсины. Здесь у меня гречка сварена. Я так куплю фасоли. С фасолью буду есть. Здесь у меня
апельсины и яблоки нарезанные. Вот, только что ел яблоко, теперь хочу апельсинку есть. А вы что, гаврилов-ямские гульки, что ли? Тут ходят, что-то клювом этот воротят, водят точнее. На улице где-то +2. Нифига не потеплело. Чуть-чуть солнце тут выходило. Апельсинки вкусно пахнут. Солнце выходило чуть-чуть. На этом все закончилось. По прогнозу типа до +6, но никаких +6 не будет. Сейчас назад против ветра поеду до московской трассы. А потом ветер будет сбоку дуть. Зашел в ВКонтакт, посмотрел в анонсе по катушке в комментариях. В 11 часов был оставлен комментарий, что вышли на улицу, пошел снег. Ну, походу, значит, так и не поехали. То есть должны так-то в 10 часов они выезжать. Группа, я про группу говорю. И уж тут они должны догнать меня. Ну, в 11 часов комментарий. Видно, так и не поехали. Значит, одинокая сотка у меня сегодня выходит. Одинокая сотка на апельсинах. Вот и перекусил. Апельсины все не съел с яблоками. Видно, яблоки, которые по пути, 2 яблока ел, легли. И не хочу все съедать, так-то бы за раз бы съесть должен. 2 апельсина здесь и яблоко. Нарезанные у меня чистые, помытые. Но не съел. Видно, наелся яблоками по пути. Гречка у меня еще осталась. Сейчас мы это все фасолью докинем еще. Купим в магазине фасоли. И все. И у меня еда на весь день есть. И еду в сторону Ярославля. Вот сейчас мне до дома 49 километров. Руки замерзли очень сильно. Вода холодная. Помыл руки. Вода холодная. Ну ничего, у меня вот варежки есть. Хорошие варежки. Еще велосипедик, поехали. Ой! Собственно, вот и побывали мы в Гаврилов-Яме. Сейчас до Пятерочки и назад. Честно, я даже не знаю, куда здесь еще и ходить. Сходить-то можно. Тут из всех достопримечательностей автовокзал, вот этот пруд, вот это местечко и Пятерочка. Еще вон ДНС открыли, вон там ДНС вдалеке. По поводу достопримечательностей, тут же есть этот музей ямщика. Музей ямщика и парк. Я там был летом,
Ромашка. Там хорошо, красиво. Короче, позвонил Дмитрию. Он, оказывается, один из группы едет. То есть группы нет, вернее есть в составе его. И он сейчас едет уже на половине дороги до Гаврилов Яма. В общем, должны мы тут где-то пересечься сейчас. Вот здесь в Гаврилов Яме есть музей ямщика. Типа лошади. Дом детского творчества. И там есть парк. Я знаю, я там бывал. Вот сейчас и вам покажу. Проедем чуть-чуть немножко. Пока жду Дмитрия, поезжу вот здесь по парку. Немножко прокачусь. Не гуляет никто, конечно. Да тут и не прибирали даже, не чистят. Беседка вот есть. Хотя бы мусорнички, уже хорошо. Помню, давно-давно в этом парке бывал. Но я сюда на автобусе приезжал. А вот сейчас на велосипеде. Вот здесь где-то сидел. Тут сцена есть. Еще помню, какое-то видео записывал. Вот, пожалуйста. Скамеечки. Сцена. Помню, что-то сидел, записывал. Какие-то мысли опять рассказывал умные. Почти как сейчас. Не прибирают тут, смотрю, в парке-то. Только в мусорках пакеты меняют, и то хорошо. Ничего тут грабельками не чистят. Ну, вот такой небольшой парк. Так посидеть между делом. Вопрос между каким? Все, выезжаю из Гаврилов Яма. Впереди виднеются церкви. Церковь виднеется, село Великое. Там устрою небольшой привал, доем фрукты и подожду Дмитрия. Как и обещалось, встречный ветер. Наката нет, велосипед не едет. Наверное, не слышно ничего. А может, слышно. Вот мне теперь в таком темпе крутить против ветра. В невысоком темпе. В гору тяжело едется, зато сразу вид такой хороший открывается. Впереди солнышко. Глядишь, и ветер стихнет, сразу и поедется получше. Подъезжаю к селу Великое, полкилометра осталось.
И его можно объехать справа, а можно заехать в него. Но я в него заезжаю, там магазинчик, печеньки. Вламываю в село Великое на всех 10 километрах в час против ветра в гору по плохой дороге. Чё-то вообще велосипед-то перестал ехать. А мне хоть как до дома-то доехать? Чё он не едет-то? Может, колесо тормозит где? Или я торможу? Что-то одни горки сплошные. До Гаврилов яма ехал, все что-то горки, в горку, в горку. И сейчас здесь Великое, все в горку, в горку. Но ведь должно же быть когда-то с горки. Вот я все и жду, когда это когда-то настанет. Вон впереди какие-то церкви, наверное, центр села. Там, наверное, магазин есть. Может, печенье каких куплю. Впереди вижу лавочки. Магнит. Тут центр, пятачок какой-то с храмом. Пруд. Короче, тут не хухры-мухры. Вот у меня небольшой вопрос. А почему вот так вот всегда происходит, когда какие-то деньги выделяют на что-то, и это все как-то вот на полпути останавливается? Ни то, ни сё. Ну вот как так выходит, что вот тут видно, что выделили деньги давно на обустройство территории. Лавочки поставили, гравийкой дорожки сделали. А почему на этом все закончилось? Это видно, что это закончилось-то давно уже, ну, как минимум в том году. А максимум и позатом. А может и года 3 уже это стоит. Почему так выходит? Ответа на этот вопрос, наверное, не дождаться мне. Вот впереди водоемчик есть. Там тоже беседка, качельки впереди. Пытаются туда что-то сделать. Как-то обустроиться. Ну вот, собственно, о чем я и говорил. Вот нашел паспорт объекта. Написано срок выполнения работ. Окончание выполнения работ. Октябрь 2021 года. То есть полгода назад уже здесь все должно быть сделано и принято. Но благополучно остановлено. Но все равно как-то хотя бы такие дорожки. Все равно как-то можно погулять, походить. Здесь этот фонарики, наверное, ночью загораются. Качельки впереди. Большой такой пруд. Водоем.
меня заканчивается батарейка на экшн камере, а пауэрбанк я с собой не взял. Поэтому сейчас выдвигаюсь домой. Уже где-то примерно километров, наверное, 40 мне надо до дома доехать. Сейчас здесь будет московская трасса, по ней уже не против ветра, уже нормально. Ветер будет боковой, я доеду до дома. Вот. Сейчас напишу Диме, может он где-то уже меня догоняет, мы с ним встретимся. До скорых встреч в новом видео. Спасибо, что посмотрели это. Оставляйте вашу обратную связь, как улучшить мои видосы, как видео сделать более интересным. У меня опыта немного, но я стараюсь, чтобы все получалось. До встречи. Приехал в Ярославль. Сижу, ем гречку на лавочке во дворе. Я за один заход 40 километров проехал. От этого, от села Великое. Сейчас вот на телефон снимаю. Камера-то села. Блин, вот сижу и, ну, знал, что в середине пути где-то там не надо привал делать, потому что если бы я привал сделал, меня бы разморило нафиг, я бы эту гречку бы поел бы и все. Вот. То есть вот до этого момента я все на фруктах был. То есть я проснулся с утра, у меня были апельсины, 2 апельсина и яблоко нарезанное. Потом, пока ехал, тоже все яблоки жевал, там 2 яблока съел. А потом в Гаврилов яме я съел, тоже ел апельсины и чуть-чуть яблоки. И в селе Великом тоже доел апельсины и яблоки. То есть и вот приехал сейчас сюда. Время 4 часа дня. То есть я выехал в 9 часов, я был на месте сбора с группой, чтобы встретиться. Вот, получается, до 4 часов дня я, можно сказать, на сырухе. То есть, ну, на фруктах, на сыром, не вареном. И вот вторая половина у меня варенка обычно. Это вот по поводу веганского типа питания, что я так порой где-то говорю. Фу, если так, то честно-то устал, блин. Ну, навалил, видно, последние вот эти вот, последние 40 вот километров, вторую половину, она вся была, все расстояние было против ветра практически. То есть, когда я выехал на московскую трассу, я уж не стал телефон доставать, чтобы что-то поснимать, неудобно. Небольшой участок был, что хорошая скорость у меня была, а так все тоже против ветра. Там он встречно-поперечный, да в гору. Я понять не могу, почему, откуда столько гор. Я просто всю эту сотку в гору ехал, да против ветра. Ну, короче, все получилось у меня. Вот открыл. Вот у меня уже почти третья сотка. Ну, первый заезд был 80 километров дальняк. 80. Второй заезд был через... Первый это была Курба, 80 километров. Но там против ветра ехал. Второй заезд это был в Тутаев. Там было 105 километров. И вот часть здесь где-то чуть меньше сотки. Ну, где-то, ну, тут, наверное, 95. Ну, тут одни горы и ветер. Так что вот. Ну ладно, до скорых встреч.